Здравствуйте, мои хорошие, здравствуйте. Вот наконец-то наступило лето. Лето, лето, я тебя обожаю. 30 градусов. Жара, невыносимая жара. Поэтому не поехала на дачу. Сейчас к вечеру поеду. А у меня сегодня у деда годовщина свадьбы. Ровно год назад у них была свадьба. Свадьба называется, ну как называется, в общем, ситцевая. Один год совместной жизни. И поэтому мама с папой... Мы им дарим денежку. Ну, чтоб не просто так подарить денежку. Все уже, наверное, знают, что просто так я не люблю дарить денежку. Нужно что-то придумать. А раз ситцевая свадьба, значит, дарят ситец. Ну, просто же ситец я детям не подарю. Поэтому предлагаю вам посмотреть, что я придумала. Покажу быстренькую идею для подарка на ситцевую свадьбу. У моих деток сегодня годовщина свадьбы, один год они вместе живут. Короче, вот так накручиваем, прячем сюда денежки. Это можно не настоящие, кто из богатых, можете все настоящие. Здесь доллары, рубли куда-нибудь всунут. Вот мы с папой дарим настоящую денежку, ну, чтоб не просто, а ситцевая, это нужна ситцевая ткань. Вот так потом, короче, заворачиваем, я покажу. Так, сейчас вот дарим вот этот вот. Вот так вот бабушка сделала. Ой, мама. И им дарим. Сейчас. Так, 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 так. Вот наши молодожены. У них сегодня годовщина у вас, деточки. Ситцевая свадьба. И мы с папой вам дарим вот такой мешочек из ситца. Вот. Ну, открывайте. Можешь разрезать, сыночек. А я вот вам солд дарю. Вот, можете тоже открыть. Дубль два, но теперь ты тогда ищи. О, боги! Да где же будет сразу видно? Ага. Будет сразу видно. Я-то знаю маленький секрет уже. Помогите мне кто-нибудь. Не, не жду, не жду. Ну, вот а это разворачивать надо? Ну, разворачивай. Помоги мне. Ну, вот же маленькая. Вот это? По-любому. Сереж, иди отсюда. Ну, нет. Дай, давай мне ее. Да, она ее вообще сюда не положила. Давай свои секреты рассказывай. Нашла. Ну вот и все, мои дорогие, все, что я вам хотела показать. Если кому понравилось, ставим пальчики вверх. Кому не понравилось, вы уж строго не судите меня. Так что всего хорошего, мои дорогие, и всем пока-пока.